Здравствуйте, уважаемые друзья. Начинаем после матча пресс-конференцию. К нам пришел пообщаться Андрей Купцов, главный тренер. Андрей. пожалуйста, краткий комментарий с сегодняшнего матча. Ну, скажу, начну с того, что нам очень необходим был сегодня результат, потому что, учитывая, что мы последние два тура неудачно сыграли, от нас все ждали, и мы в том числе ждали других, других результатов, другой игры. <клес> где-то что-то получалось, где-то не получалось. Но э, я сегодня ребятам сказал на установке, что очень важно подойти в плане психологическом сегодняшней игры, потому что мы знали, что и Олимпик тоже проиграл две игры подряд, и мы проиграли. И здесь самое главное нужно было психологически ребят подготовить. Физически я даже не сомневался в том, что мы будем выглядеть неплохо. А вот э, психологически нужно было их подвести. И я очень благодарен за то, что они прониклись с той ответственностью и добились у них этого результата. Потому что очень тяжело э, было смотреть на их глаза, э, видеть их состояние, которое у них было после этих двух игр. Ну, Севастополь это сейчас не конкуренция, да, команда неплохая, хотя, же мы... По некоторым, в некоторых моментах могли забивать там даже при том при счете что 1-1 был а вот э, гелиусе имея преимущество но к сожалению мы проиграли 2-0 и было очень тяжело я говорю, смотреть как они это все переживают поэтому вот, сегодня очень важен был в первую очередь результат Ну и по качеству игры э, по той та установка которая была э, за исключением последних 20 минут, где мы непозволительно очень для себя играли, дали возможность сопернику забить мяч, потому что команда была 10 и они в десятером имели преимущество. Поэтому эти вот последние 20 минут немножко они смазали эту всю картинку. А так я поблагодарил за работу, сделали неплохую работу, они добились того, зачем мы сюда ехали. Уважаемые друзья, ваши вопросы? Как вы оцениваете готовность на сегодняшний день Шевченко? Ну, у Славика сейчас, знаете, такой период какой-то наступил. Вроде бы дали ему сейчас возможность, он играл эти игры. Три игры забил гол. К сожалению, хромает вот эта вот реализация у него. Знаете, он вроде на сборах там забивал, выглядел неплохо. А сейчас какой-то у него такой вот спад произошел. Может, вот эта неуверенность из-за того, что он не забивал... Не забивал вот в тех играх, которые у нас были там с Крым и с Вилесом, у него достаточно было моментов, но не реализовывал. Мы сегодня решили дать возможность сыграть э, Колымойцу Юрия. Э, и он оправдал эти наши надежды, забил гол и выглядел сегодня предпочтительнее, чем Славик. А можно сказать, что сегодняшняя победа может стать отправной точкой к следующим результатом после поражения сегодня такого ну мы надеемся на это мы будем к этому идти стремиться потому что у нас другого пути нет у нас задача каждую игру выходить и на максимальный результат а там посмотрим как все это будет как как будет дальше складываться ситуация турнирная таблица сейчас загадывать знаете наперед что-то не хотелось бы но я даже те игры которые мы провели последние три у нас всегда во всех играх стало максимально взять очки где-то погодные условия не помешали нам, где-то соперник в Гелиусе Вроде преимущества было, моменты были, но, к сожалению, там этот пенальти немножко подкосил под, под ребят и штрафной. Там такой вратарь неудачно сыграл за Рубин. То есть это где-то дало, знаете, психологический удар, с которого мы, после которого мы не могли прийти в себя. И вот сегодня же, что очень важно было результат, чтобы ребята немножко как-то воспряли духом и двигались дальше. Благодарны болельщикам. Конечно, мы всегда очень рады видеть их. Немножко просто наши эти неудачи последние, они как-то, знаете, отдалили их от нас немножко. Потому что я знаю, что на игру с Крым ехало три автобуса. В Гелиус-2 а сегодня уже один приехал. Поэтому мы очень благодарны даже тем, кто приехал. Но мы знаем, что нас тоже поддерживали и дома болели за нас, переживали. Сейчас уже там и звонки, уже все звонят, поздравляют. Ну, я говорю, это мы будем стараться свои игрой результатами вернуть болельщиков, чтобы уже ездило не три, а больше, пять и шесть автобусов. Дай Бог, чтобы это все было в реальности. Спасибо. Еще Спасибо. будут вопросы? Спасибо, Андрей Сергеевич. Всего все хорошего. Да, удачи.